Tasmai Shri Gurave Namaha Ukam Kuroti Vachavam Pangum Bangayati Hiru Yakipa Tamaham Vadi Shri Gurudhi Natanam Nama Om Vishnu Gudaya Krishna Prasthaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swamiti Namaha Namaste Satisfakti Devi Gauravani Vacharami Yadashesha Shunyavari Pasta Chade Satana Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasudeva Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Anybody? Does he go here for the first time? Yes, Tiktota. Hare Krishna. Если кто-то, кто пришел на эту программу сегодня вечером в первый раз. I was going to speak on the in-house topic, but maybe I might have to change. Я собирался поговорить на наши внутренние темы сегодня, но похоже, нужно поменять свои планы теперь ради вас. First time at the Hare Krishna temple. Вы первый раз пришли в храм Харе Кришна, да? Да? Oh, you've been before. Okay. All right, well, that might help. So, the hands went up, I didn't see. Huh? Yes. Okay. Any of you yesterday were in Tiraspol? А кто из вас вчера был в Тираспол? Поднимите руки, пожалуйста. What did I speak about? О чем я вчера говорил? О храме. То, что нужно в этом храме очень тщательно мыть стены. Yes, I did mention that. Прежде всего, что мы должны быть семьей. That we have to be family. I didn't say have to be family. I said that where I was, it was naturally. Я не сказал, что мы должны быть семьей. Я сказал, что там, когда я жил в храме, то мы естественно были семьей. A little different. Это немножко отличается от того, что нужно быть семьей. Have to be family. Some might say, I'm supposed to be like a family member. Мы должны быть семьей, то скажет, ну вот от меня ожидает, чтобы я здесь тоже членом семьи. But меня проходит. Это другое значение. But it was, I was describing, it was naturally like a family. Но я говорил о том, что мы естественно жили как семья тогда. And what else? Did anybody remember anything else I said about temple? What's the purpose of the temple? Кто еще может вспомнить, что цель храма, что я говорил вчера? В чем была цель храма? В чем она должна быть? Так заботились, надо заботиться о тех, кто приходит, вот так, что Махарадж даже помнит до сих пор и любит своего президента, что на него позаботился. Мы то, что we have to be so attentive to those who come to the temple. That is exemplified by the way you still treat your temple president. For the way he cares for you. That was something that I tried to impress. Is something that the temple, it's not a place to live. Prabhupada said, "I can live under a tree." Но я также хотел подчеркнуть, что как Шрила Прабхупада говорил, храм предназначен не для проживания. Потому что Прабхупада сказал, что я могу жить и под деревом. But he said, "But if I live under the tree, then who will come to listen to me?" Но он сказал, если я под деревом поселюсь, то кто придет туда под дерево ко мне, чтобы меня слушать? Therefore, he was very eager to establish temples so that people can come and get the opportunity to hear. Поэтому Шрила Прабхупада горел желанием открывать такие храмы, чтобы люди приходили в храмы и могли послушать в храмах. And therefore, Шрила Прабхупада was always very meticulous that certain activities should go on in the temple.
Поэтому Шрила Прабхупада с таким тщанием подчеркивал, что в храмах должны проходить определенные виды программ. So that anyone could come to the temple at any time and get an opportunity to make progress in Krishna consciousness. Чтобы каждый в любой момент мог прийти в храм и получить возможность прикоснуться к сознанию Кришны. Either by hearing, or by chanting, or by serving. Или слушая, воспевая, или служа. And I gave my own example. I think that's. Я привел собственный пример. I felt that using my own example, I tried to remove myself from the story, but use it as an example that my life in coming to Krishna consciousness is an example of the temple doing exactly what Prabhupada intended it to do. И я хотел, когда рассказывал вам эту историю, как-то избежать роли центральной фигуры в этой истории, но так или иначе я говорил себе только для того, чтобы подчеркнуть, что Шрила Прабхупада хотел от храмов определенные виды деятельности, функции, и я стал примером успешного выполнения храма своей функции. Because Srila Prabhupada always emphasized again and again that this is a voluntary movement. Потому что Шрила Прабхупада подчеркивал снова и снова неустанно, что это исключительно добровольное движение. Voluntary movement means that people need to be inspired. Добровольно означает, что необходимо вдохновлять людей. And to be inspired means it awakens within the desire to, within the heart to do something for Krishna. Добровольно означает, что мы должны действовать так, чтобы у людей самих пробуждалось добровольное желание действовать, делать что-то для Кришны. That's the kind of experience that he wanted people to get when visiting our temple. Он хотел, чтобы у людей, приходящих в наши храмы, появлялся именно такой опыт. That by coming to the temple, they become inspired to want to do something to serve. Что приходя в храм, они чувствовали бы вдохновение и хотели бы что-то сделать сами, чтобы служить. To serve is the natural proclivity of the soul. Потому что служение является естественной склонностью души. So, because it's a natural proclivity to serve, Srila Prabhupada presented Krishna consciousness philosophy as a way that was attracting people to serve the most, the best person. И поскольку это является естественной потребностью, склонностью служить, поэтому Шрила Прабхупада представлял сознание Кришны так, чтобы побудить людей служить самой заслуживающей служения личности. Because if we have to serve somebody, we should try to find an object of service which can benefit not only the person that we're serving, but we can be benefited as well. Потому что когда мы выбираем объект для служения, то мы выбираем его так, чтобы принести этим служением благо не только тому, кому мы служим, но и самим себе также. And the more that we hear about Krishna, which is the purpose of the temple, the more we can begin to realize that Krishna doesn't benefit at all from whatever service we offer to him. И чем больше мы слушаем о Кришне, и именно слушание о Кришне является, заключается предназначение храма, тем больше мы понимаем, что само Кришне наше служение не так-то уж и важно. Вообще никакого блага от этого как бы не получает. Потому что Кришна не нуждается в нашем служении. Он дает нам возможность служить себе ради нашего блага. Like the example I oftentimes give that Prahlad Maharaj gives when he was speaking to his friends in class. Часто привожу в этой связи пример Прахлада Махараджи, который обращался к своим одноклассникам со следующими словами. Удивительно, как можно разобрать на цитаты высказывания пятилетнего мальчика. Has to be something very spiritual. Наверняка он был очень высокой духовной личностью. Что у него что ни слово, то цитата. Цитата по поводу духовной жизни, по поводу человеческой формы жизни, вообще человеческой жизни, предназначения и по поводу служения Богу. Пятилетний мальчик. I was just reading today, as a matter of fact, I just read that a quote from Vrindavan Das Thakur. И сегодня я как раз прочитал цитату Vrindavan Das Thakur. He was talking about one associate of Lord Chaitanya, his name was Gadadhar Pandit. Он говорил об одном спутники Господа Читания, которого звали Гададхара Пандит. And Gadadhar Pandit used to take great pleasure in reciting Srimad Bhagavatam. Гададхара Пандиту очень нравилось, он испытывал огромное наслаждение от декламирования Шримад Бхагаватам. And Sri Chaitanya Mahaprabhu specifically heard from Gadadhar Pandit no less than 100 times
the story of Prahlad Maharaj. И Господь Чайтанья Махапрабху слушал из уст Гададхары Пандита не меньше, чем 100 раз историю про Прахлада Махараджа. Lord Chaitanya himself listened. Two stories he listened to with great eagerness from Gadadhara Pandit. The story of Prahlad Maharaj and the story of Dhruva Maharaj. С огромным неслабевающим рвением Господь Чайтанья слушал из уст Гададхары Пандита эти две истории о Прахладе Махарадже и Дхруве Махарадже не меньше, чем по 100 раз каждую. Both were 5-year-old boys. И оба были 5-летними мальчишками. So, Prahlad Maharaj, what was the quote I was going to say? Prahlad, what was I speaking about? Prahlad Maharaj said to his friends, I got carried away. Я отвлекся немножко. Прахлад Махарадж говорил своим 5-летним мальчикам. No, I forgot. Just got from me. About something that Prahlad Maharaj said that was very important. I remember. Prahlad Maharaj gave the example, and it's a good example, that when a woman decorates her face in the mirror, she doesn't have to decorate the reflection. It's automatically decorated. Prahlad Maharaj привел пример женщины, которая стоит у зеркала и наряжается, украшает свое лицо, и ей при этом не нужно украшать еще отдельно свое отражение в зеркале. He uses as an example to say that when somebody serves Krishna, the person who renders the service benefits. Он приводит пример для того, чтобы подчеркнуть, что человек, который служит Кришне, сам получает благо. Right? It's just like when it decorates the face, you don't have to decorate the reflection after you decorate the face. It happens automatically. Вы нанесли макияж на лицо, и вам не нужно отдельно наносить макияж на изображение или отражение в зеркале. Оно само по себе становится украшенным. I don't think there's any of the women here who stand in front of the mirror and decorate the reflection. Не думаю, что кто-то из вас, женщин, присутствующих в аудитории, занимается тем, что раскрашивает свое украшение, отражение в зеркале. So Prahlad Maharaj uses that as an analogy to help us understand that when we offer something to Krishna, we benefit. Prahlad Maharaj использует этот пример для того, чтобы подчеркнуть, что если мы предлагаем что-то Кришне, то мы получаем благо сами. Krishna doesn't need the offering. Кришне не нужно наше подношение. But he's so kind that he's very inclined to accept an offering when it's offered with love. Но он так добр, что принимает подношение, которое предложено ему, если оно предложено с любовью. So he says, if one offers me a leaf, a flower, fruit, or water with love, I'm very eager to accept it. И Господь Кришна говорит, что если они предлагают листок, цветок, плод или воду, то я с готовностью принимаю это. What's the problem? Nothing wrong. And as we oftentimes say, that Krishna doesn't need a leaf, a flower, fruit, or water. Кришне же не нужно, как мы часто говорим, ни листок, ни цветок, ни плод, ни воду. First of all, they're already his anyway. Потому что, во-первых, они и так уже ему принадлежат. So when we offer to him, why does it? It's not that he benefits from a leaf. Oh, thank you. Just what I always needed was a leaf. Представьте себе, предлагаете ему то, как раз вот то, чего я мечтал всегда, вот что-то листочек принесли. Thank you so much. Большое тебе спасибо. But Krishna, he's so grateful that even for the most insignificant offering, when the love is there. Но Кришна столько благодарен, что даже если он предлагает такую незначительную вещь, которая так уже была его. So it's not the leaf or the flower, but it's the love. Он принимает, но не любовь, не листок, не цветок, а любовь. And the symptom of love is that when you want to do something for the beloved. Признаком любви является желание сделать что-то для того, кого ты любишь. For their pleasure. Ради его счастья. Without thinking about what will I get in return. Не думая при этом, а что я получу взамен. In fact, again, Prahlad Maharaj, we have to use him as an example. И давайте снова, нам придется снова привести пример Прахлада Махараджа. When Prahlad Maharaj was given a benediction, offered a benediction from Lord Nishinganev. Когда Нарасим Хадева предложил Прахладе Махараджу любое благословение. Lord Nishinganev was right there, standing in front, and said, "What can I offer you?" И Нарасим Хадева стоял непосредственно перед ним лично и говорил, что я могу для тебя сделать. What did Prahlad say? И что сказал Прахлад на это? He said, first, he said, I was born in a family of demons. Don't forget my father was Hiranyakashipu. Он вначале сказал, я вообще-то был рожден в семье демонов, поэтому не забывай о том, что моим отцом является
Хираньякашипу. Why are you trying to tempt me in this way by offering me something? Почему ты меня пытаешься искусить таким образом, предлагая мне всякие благословения? He said that actually, if I were to accept, then I would be like a merchant. Если я бы поддался на твое предложение, что-то бы принял от себя, то я бы уподобился торговцу. I'm not serving you because I'm with a mercantile mentality. Но я тебе служу не с таким торговым настроением. So why are you offering me something in return? Так зачем же ты мне предлагаешь что-то в ответ на мое служение? Is it better? If you're going to offer me something, you be my master and let me be your servant Ты что-то уж хочешь мне предложить, то позволь мне из рождения в рождение быть твоим слугой, а ты оставайся моим господином. Вот и все. Вот это сказал Прохлад Нарасимхадева. That's what he wanted. Потому что этого и хотел. You be my master and I'll be your servant. Я буду твоим слугой, а ты будешь моим господином. And I'll be happy. И я буду счастлив. That's, of course, Prahlad Maharaj was exemplifying a typical devotee who was so satisfied simply with the opportunity to serve. И таким образом Прохлад Махарадж олицетворяет такого типичного преданного, который доволен просто служением, которое он оказывает. Why? Because serving is a natural proclivity of the soul. Почему? Потому что служение является естественной склонностью души. But although it's a natural proclivity of the soul, then if we're not careful, we may forget that the object of our service should be Krishna. Если мы забываем, что это и наша естественная склонность души служить, тогда мы забудем также о том, что нашим естественным объектом служения является Кришна. And by serving Krishna, then automatically we benefit. Мы забудем также о том, что служа Кришне, мы сами получаем благо автоматически. Yes. The example is often given as when one waters the root of the tree, then the leaves, the branches, and twigs are all nourished simultaneously. Но часто приводится пример в этой связи, что если мы поливаем корень дерева, то все его части, ветки, листья, цветы получают благо автоматически. One doesn't have to separately and independently go to each leaf. Нет необходимости поливать отдельно каждый листочек. Simply going to the root. Мы просто можем поливать корень. So people are looking for that opportunity. И люди ищут такой возможности. And most people don't know it. И люди не знают, что это возможность есть. They haven't gotten that opportunity before. Они просто не получали ее никогда раньше. And the temple is supposed to be a place to give people that opportunity. И храм должен быть как раз таким местом, где люди получают такую возможность. Some of them have been waiting for millions of births for that opportunity. Некоторые из них ждали такой возможности уже миллионы жизней. Big responsibility. И огромная ответственность. That we have to inspire people to do something for Krishna. Мы должны вдохновлять преданных служить, должны вдохновлять людей служить Кришне. And then when people come and they are exposed to hearing about Krishna, then the natural desire is awakened. И когда люди приходят в храм и они попадают под этот поток слушания Кришны, тогда естественным образом их естественное желание пробуждается в них. Нитья сиддха Кришна према саджика буной шаванади сутчите корие удой. The pure love of Krishna is eternally situated in the heart of every living being. В этом стихе говорится, что чистая любовь к Кришне естественно пребывает в сердце каждого живого существа. Она не берется ни из какого внешнего источника. It's already there. Потому что она уже там. Shravanadi sutta chaitanya kodiyodoy means that when one hears about Krishna, then that natural proclivity of loving Krishna is brought out. It's awakened. И Шраванади Шута Чита означает, что когда человек слушает о Кришне, тогда ее воля, ее естественная склонность служить Кришне сама собой пробуждается. It's already there. Она уже там есть. But it needs to be awakened. Но ее необходимо пробудить или как-то проявить из сердца. Prabhupada gives the example just like wood has fire in it. Как Шрила Прабхупада приводил пример с огнем, который таится в дереве. But in order to bring the fire out of the wood, it needs a catalyst. Но для того, чтобы пробудить огонь из дерева, необходим катализатор, внешнее воздействие. When you put fire next to wood, then you see all the fire that comes out of the wood. Когда вы подносите огонь к куску дерева, то естественным образом из куска дерева появляется огонь, таящийся в нем. The potential for fire is there in wood. И склонность или гореть, она уже есть в дереве. Of course, the potential depends upon the quality of the wood. Разумеется, эта склонность и способность ее проявить зависит также от качества дерева. If it's wet wood, then the potential may not be as great as dry wood. Потому что если дерево мокрое, то, наверное, его
способность гореть будет не такой же, как у сухой древесины. Still the potential is there. Однако, тем не менее, потенциал и склонность к этому у человека есть. In the same way, the potential to love Krishna is there in the heart of every living being. У дерева есть. И точно так же потребности и желание служить Кришне есть, любить Кришну есть в сердце каждого живого существа. And the point is that people are looking for Krishna. Суть в том, что люди ищут Кришну. Well, most people don't know that. Но просто большинство людей об этом не знают. But our responsibility in establishing a temple, which was Srila Prabhupada wanted from his temples, is to give people the opportunity to have that natural, spontaneous love awakened. Но наша ответственность в открытии этих храмов именно то, что хотел от нас Шрила Прабхупада, заключается в предоставлении людям возможности в этих храмах проявить их естественную, спонтанную склонность любить Кришну. Therefore, Prabhupada said, yes, I could sit under a tree, but not many people will come if I sit under a tree. Therefore, let me establish a temple so people will come and hear. Поэтому Шрила Прабхупада и говорил, я могу жить под деревом, но под деревом ко мне не так-то много людей придет, поэтому мы должны открывать такие храмы, чтобы люди могли приходить в эти храмы и служить за Кришне. And then, of course, Prabhupada also very much wanted to establish the worship of the deity. И, разумеется, Шрила Прабхупада также очень хотел, чтобы храмы поклонялись божествам. And we spoke about that yesterday also. Мы вчера об этом уже также говорили. I'm not going to tell the whole story again, but for those of you who were there, I'm sure you remember what happened when the devotee came up to me and said, when you wash Krishna's pots, you clean your heart. Я не буду повторять снова историю, которую я рассказывал вчера, но большинство из вас уже ее помнят о том, что случилось, когда ко мне подошел один преданный и сказал, когда ты моешь посуду Кришне, ты очищаешь свое сердце. And those words were just so transformational. Эти слова перевернули мою жизнь. I mean, my whole consciousness was turned around 180 degrees. Эти слова развернули мое сознание на 180 градусов. First, I was thinking, why am I washing these pots? I'm doing this all the time. Вначале я мыл эти кастрюли с неохотой большой, думаю, зачем я занимаюсь этим делом? Я так этим постоянно занимаюсь дома. And then just a few words immediately changed the consciousness 180 degrees. Просто несколько слов этого преданного поменяли мое сознание на 180 градусов. These are not the same pots as I'm washing everywhere else. Это не те же самые кастрюли, которые я мою где-то еще. These are Krishna's pots. Это кастрюли Кришны. They're not ordinary pots. Это необычная посуда. They're Krishna's. Это посуда Кришны. And I was thinking, how many births have I waited to get the opportunity to wash a pot that belongs to Krishna? Я подумал, сколько лет я ждал возможности помыть посуду, которая принадлежит Кришне. And now all of a sudden I'm washing Krishna's pots. И вот теперь я стою и мою эту посуду Кришны. For some reason, you were just naive. Кто-то может сказать, мы просто наивным были, наверное. They were just dirty pots. Это была просто грязная посуда. But they weren't just dirty pots. Но я помню, что это была не просто грязная посуда. They were Krishna's pots. Это была грязная посуда Кришны. Every day devotees were cooking food being offered to Krishna in those pots. Потому что каждый день преданные готовили именно в этих кастрюлях приношения для Кришны. And when everybody is in the same consciousness, it's infectious. И когда все пребывают в таком же сознании, это сознание становится заразительным. But if everybody's thinking, oh, I'm doing this because I'm getting this, or I'm doing that because I get that, it's also infectious, but in the opposite way. Но когда каждый думает, я это делаю здесь в этом храме, потому что я за это получил вот то, а то я буду делать другое думать, потому что за это получил вот это. Это сознание тоже. Оно охватывает всех, но оно уже не заразительно, а заразное. Prabhupada used to use the example of like throwing stones into the lake. Шрила Прабхупада приводил пример с озером, в котором мы бросаем камни. Anybody ever do this before? Кто-то из вас когда не бросал камешки в воду? I used to do all the time when I was a child. Когда я был ребенком, постоянно этим занимался. Yes, I used to skid them too. Как называется, печка, не, да? I used to do it from way up on the hill, because I lived right near this body of water in my house. Потому что я на своем доме был огромный водоем, и я стоял на верхушке холма и бросал с холма камни в воду. And we used to. Excuse me.
Я в храме. Я тоже. Дорогие друзья, пожалуйста, выключите ваши телефоны. Видите, как хорошо он режим работы, что у вас никто не вынуждал говорить, что вы в храме. I saw he used to throw stones from the top of the hill into this body of water. И вот я бросал с вершины холма камешки в воду. And my friends and I used to always go. We'd stand there just throwing stones. Вот мы стояли на верхушке холма с моими друзьями и бросали камешки в воду. We used to like to hear the sound. Нам очень нравилось, как они булькали, когда падали в воду. Prabhupada uses that example when you throw stones in the water, that if you throw stones in different places, then the little ripples come out and they just overlap each other, they conflict. И еще Прабхупада привел пример, что если вы бросаете камни в разные места, тогда эти круги, расходящиеся от падающих в воду камней, они начинают пересекаться друг с другом, гасить друг друга. But when you throw the stones in the same place, and always the same place, the same center, there's no conflict. Однако, если вы бросаете все камни в одно и то же место, то между кругами, которые расходятся от этих падающих камней, не возникает конфликтов и пересечений. Они просто формируют концентрические круги, которые расходятся от одного центра и не мешают друг другу. Prabhupada uses as an example is that when everybody's consciousness is aimed towards pleasing Krishna, then it's harmonious. И Шрила Прабхупада приводил пример, чтобы показать, что если мы все сосредоточим свое сознание на то, чтобы порадовать Кришну, то результат становится очень гармоничным. Prabhupada even gives an analogy in the fourth canto of the Srimad Bhagavatam in the story of the Pachetas. Шрила Прабхупада даже приводит пример, аналогию в истории с Пачетами, четвертой песней Шримад Бхагаватам. The Pachetas all performed devotional service in the same consciousness for the Lord's pleasure, and they were united. Пачеты все занимались служением Господу в одном сознании, чтобы порадовать Его, и были едины в этом, единодушны в этом сознании. And because they were united in service, the Lord was very much attracted to their service. И поскольку они были объединены этим духом служения, то Господу это служение казалось очень привлекательным. And the Lord appeared before the Pachetas as a result of the united service, and He actually came, was very eager to come and to offer a benediction to them. Господь явился Пачетам, потому что был очень доволен их единодушным совместным служением, предложил им благословение. So Prabhupada explains in the commentary of the purport of that verse, he said that in Krishna consciousness there's no disunity. Шрила Прабхупада в комментарии к этому стиху говорит, что в сознании Кришны не может быть места для разногласий. So disunity comes when there's a lack of Krishna consciousness. Эти разногласия приходят к нам, возникают, когда отсутствует или когда недостаточно сознание Кришны. But in Krishna consciousness there's no disunity. Однако в сознании Кришны самом нет места разногласий. So if there's disunity, then Prabhupada explains that there's some evidence that there's some lack of Krishna consciousness. Сами по себе разногласия являются доказательством того, что сознания Кришны не хватает. And then Prabhupada goes on to explain, he said that sometimes we see that even in the spiritual movement there is disunity. Шрила Прабхупада продолжает свой комментарий, говоря, что иногда мы видим, что даже в духовном движении возникает разногласие между его последователями. That may be there, and he said, but the disunity is there due to some leaning towards material things. Это может происходить, говорит Шрила Прабхупада, но причина этому склонность заниматься материальными делами или вещами. But if we become united in Krishna consciousness, there's no disunity. Однако, если мы объединены в сознании Кришны, то места для разногласий нет. There may be different opinions, even in Krishna consciousness. Просто могут быть разные мнения, даже в сознании Кришны. We read a verse a few nights ago in Bels. Несколько вечеров назад мы читали стих в Бельцах, как раз посвященный этой теме. It was Prahlad Maharaj. И снова Прахлада Махарадж. Prahlad Maharaj was telling his teachers, Sandana Marka, who were trying to get him to become a diplomat. Прахлада Махарадж этим стихом ответил своим учителям Шанди и Амарки, которые пытались вырастить из него дипломата. And they were trying to teach him about friends and enemies. И поэтому они учили его разделять людей на друзей и врагов. And Prahlad Maharaj was saying actually in Krishna consciousness there's no friends or enemies. Но Прахлада Махарадж говорит, что в сознании Кришны нет ни друзей, ни врагов. Because Krishna doesn't see friends or enemies. Потому что сам Кришна не делит никого на друзей и врагов. And Prabhupada, in the commentary of that verse, he explained what the spiritual world is like.
комментарии к этому стиху Шрила Прабхупада объясняет природу духовного мира. He described that Vaikuntha consciousness is that when everybody appreciates another's service. Он говорит, что сознание Вайкунтхи — это когда каждый ценит служение другого. And is not proud of his own service. И не гордится при этом своим собственным. He said, "This is Vaikuntha consciousness." Это называется сознание Вайкунтхи, говорит Шрила Прабхупада. Because everybody is serving Krishna. Потому что все служат Кришне. And he says, "Everybody should be given the opportunity to serve Krishna to the best of their ability." И каждому нужно дать возможность служить Кришне, используя для этого максимум своих способностей. And everyone should appreciate another service. И все должны ценить служение других. He said, "This is Vaikuntha consciousness." Вот это называется сознание Вайкунтхи, говорит Шрила Прабхупада. So, there are different services. Есть разные виды служений. And there may even be different opinions. И могут быть даже разные мнения на этот счет. But in the spiritual world, there's unlimited different services. Но в духовном мире есть безграничное разнообразие видов служения. And unlimited different opinions. И безграничное разнообразие разных мнений по поводу преданного служения. But there's always unity. Но всегда гармония, всегда единство. Why is there unity? Почему там царит единство? Because there's no envy. Потому что нет зависти. There's no malice. Нет никакого злонравия. Material world, when there's different opinions, there's competition. В материальном мире, когда возникает разница во мнениях, сразу возникает, оно перерастает в соперничество. And when there's competition, that we think, well, my opinion is more important than somebody else's opinion. Когда возникает такое соперничество, мы сразу начинаем думать, ну, мое мнение гораздо важнее, чем мнение других. Therefore, we try to do better than somebody else by making them look bad. Поэтому мы стараемся превзойти других служений или в наших делах, как-то очерняя их репутацию. That's how I can look good. Вот так я смогу на их фоне выглядеть очень приглядно. If I can make everybody look good, если смогу очернить всех остальных, I'll be recognized as the greatest. То я буду на их фоне считаться величайшим. That's material competition. Вот это называется материальное состязание. But Prabhupada explains in the spiritual world, there's no malice. Но Шрила Прабхупада объясняет, в духовном мире нет такого злонравия. Although there's different ideas, different opinions, and competition, but there's never malice. Хотя есть разница. Взгляды, разница в подходах к преданному служению. Существует даже соперничество между различными преданными, однако там нет места злонравия. Malice means that I want to see somebody else be unsuccessful. Злонравие означает, что я желаю другим неудачи. I become happy. Я более того радуюсь, if I see somebody unsuccessful. Когда вижу чью-то неудачу. It's terrible, isn't it? Ужасно вообще. Правда? When you think about it, it's really terrible. Подумайте сами, ужасно? Не ужасно ли это? But it's there. Но это так. How to deal with it? Как же с этим разобраться? Many times people ask this question. How do I deal with it? I don't want to be like that. Как разобраться с таким или как покончить с таким злонравием? И многие обращаются к таким вопросам. Я не хочу вынашивать это злонравие в своем сердце. Что с ним делать? They don't know how to deal with it because it almost seems like it springs up like a fountain automatically. И мы не знаем, что с этим делать, потому что кажется, ну как фонтан, как гейзер сразу прорывается стой при первой возможности сердца. We spend so much time like trying to deal with it. Мы пытаемся, мы тратим очень много времени и сил, чтобы как-то с ним покончить. But there's only one way to deal with it. Однако единственный способ